Здравствуйте, уважаемые гости, друзья и подписчики! Вы на канале Гадания и предсказания. Меня зовут Наталья, и сегодня мы выполним гадание на будущее. Простое гадание, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Будет у нас с вами три темы или три варианта. Так. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Посмотрим. Считайте вот я такое гадание рассматриваю как один из множества вариантов будущего, которое может быть случиться в самое ближайшее время. Покажите нам карты наиболее вероятное будущего для ближайшего времени. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Первый вариант, второй и третий вариант. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Пусть здесь будет аметист, такой вот зеленый камушек авантюрин и красная яшма. Ну, для кого как. Иногда я кладу камушки, иногда не кладу. Ну, вот по настроению. На этой неделе у меня есть настроение работать с камушками. Ну что, я думаю, каждый выбрал. Можно смотреть этот расклад как единое целое, можно смотреть, как выбрал вариант, посмотрел и для себя принял. А так это может быть три разных варианта на ближайшее будущее. Ближайшее будущее каждый загадывает для себя самостоятельно. Но это гадание на короткое время. На недельку загадывайте, там на 3 дня можете загадать. Ну, можно на месяц загадать, кому как угодно. Так, давайте приступим. Вариант номер 1. Будем смотреть сейчас. Так, итак, вариант номер 1. То есть вы загадали какой-то определенный промежуток времени. Вот, и посмотрим, как карты вас видят. Вы очень решительный человек. Вы вышли в энергиях короля жезлов. То есть я желаю, и я свои желания в жизнь воплощаю. То есть вы очень решительны. Ну, эта карта может показывать просто мужчину. Вы мужчина, вы вполне управляете своей жизнью. У вас все сейчас под контролем. Если вы женщина, карта может показывать женщину, рядом с которой есть мужчина, для нее очень важный, и, скажем так, он управляет ей. Но с другой стороны, карта показывает просто вас как самостоятельного человека, наполненного энергией действия. И вы сейчас, ну, скажем так, ничего не боитесь, вы считаете, что все под контролем, у вас есть сила, у вас есть воля, у вас есть способности, у вас есть возможность действовать. Карта может показывать вас на, так сказать, достаточно успешном сейчас, в настоящий момент времени. Так, давайте посмотрим. Так, что идет навстречу к вам? Вот издалека, что к вам идет, вы слышите уже, вы уже слышите, что может идти. Вот что к вам идет издалека идет, что к вам идет издалека. Так, издалека вам идет какое-то дельное предложение. Может быть, для кого-то идет предложение по работе. Вас ждут какие-то люди, в услугах которых нуждаетесь вы, либо в ваших услугах нуждаются эти люди. То есть вас ждет коллектив. Вот кто ищет работу, эта карта говорит, уже где-то на горизонте формируется тот коллектив, который примет вас на работу. Вообще это карта единомышленников, друзей. Вот это идет к вам навстречу. Скорее всего, вы найдете, куда приложить вашу энергию. Так, а что совсем близко? Вот уже громко, уже тут. К чему нужно готовиться? К чему нужно готовиться? Ну, совсем близко будет момент осознания. Вот так. Совсем близко будет такой момент, когда вам нужно о чем-то подумать. Но здесь очень интересная карта. Ну, она повешенная, но это вот как Один висел, и ему вот послали вот эти знаки рунические. Вот вам очень близко будет послан какой-то знак. Вы этот знак должны заметить. Этот знак для вас будет очень важный. Чтобы заметить этот знак, вам нужно посмотреть на окружающий мир, людей, события несколько с иной стороны. То есть, а может быть, расфокусировать свое зрение, и вы увидите этот знак. К вам идет важный знак. Это может быть и звонок, это может быть какая-то надпись, это может быть человек у вас о чем-то спросит. Это будет знаком.
А что на пороге стоит? Вот это уже сейчас. Что на пороге стоит? На пороге стоит человек, который вас чем-то может озадачить. Смотрите, пятерка мечей всегда показывает людей, которые... Вот новость на пороге, которая будет для вас головной болью. Может быть, это человек, который специально хочет вам сообщить какую-то новость, чтобы у вас головушка заболела. То есть может на пороге стоять неприятный человек, он рядом с вами. Будьте осторожны. Так, ну, что двери откроет? Что двери откроет? Откроет, открывает. Что двери откроет, открывает? Новая идея. В голове у вас будет новая идея. Как решить какой-то важный для вас вопрос. Идея. Прежде всего, идея откроет вам двери. Записывайте свои идеи, которые будут возникать спонтанно в вашей голове. Иногда приходят очень ценные идеи. Вообще, будет найден выход из какой-то ситуации, если вы сейчас находитесь в ситуации, которая вас в какой-то степени, делает жизнь дискомфортной, то есть вот дверь открывает возможность разрешить ситуацию, которая была для вас неясной и дискомфортной. А что в дом войдет? Что в дом войдет? Ого. Но тут будьте осторожней. В дом войдет у вас вот 15-й аркан. В дом может войти в какой-то манипулятор. В ваш дом может войти манипулятор. Не пропускайте его в ваш дом. Но с другой стороны, что войдет в ваш дом? В ваш дом могут войти большие деньги. Это тоже карта больших денег, больших возможностей. Вот неожиданно они войдут в ваш дом. Ну, каких денег мы говорить не будем, мы об этом умолчим. Но могут прийти какие-то невероятные возможности, которые значительно, каким путем, опять умолчим, но улучшат ваше материальное состояние. Ну, вообще это и сила, и страсть войдет в ваш дом, оживление жизни вашей, личной жизни войдет в ваш дом. Ну, скажем так, вот что дается большое, часто за это идет какая-то оплата. Тут нужно быть, чтобы, знаете, принимаю, но чем я буду за это платить, нужно подумать. Так, а о чем хотят предупредить вас высшие силы? О чем хотят вас предупредить высшие силы? Не доверяй всему, будь настороже. Вот они вам кричат: не будь доверчивой. Смотрите, если в дом входит 15-й аркан у нас, не доверяй сразу на слово. Не доверяй. Предупреждение, будь внимательный, анализируй, проверяй, но сразу никому не доверяй. Ну и давайте спросим, а какой сюрприз для вас готовят? Какой сюрприз для вас готовится? Какой сюрприз? Смотрите, а сюрприз для вас, вышел, вот видите, вы король вышел и королем закончилось. Интересно. Любовь, творчество, заботливый мужчина. Для мужчины это может быть какая-то творческая деятельность, успокоение, хорошее настроение, когда вы можете заниматься любимым делом. Король кубков что-то для души вам готовит. Для женщины, может быть, сюрпризом будет и мужчина, другой. Возможно, вы сейчас в состоянии короля жезлов вышли на тропу поиска любимого человека в соответствии со своими желаниями. И вот сюрпризом для вас будет другой человек, более мягкий, более такой податливый, романтичный, творческий. Но здесь какое-то хорошее событие будет, просто хорошее событие. Вот помощь человека, вот помощь душевного человека. Не обязательно это любовь. Помощь там кого-то из какой-то организации вам помогут. Бескорыстная помощь идет по этой карте. Это сочувствие, это когда люди входят в вашу ситуацию, и, допустим, добрый человек поможет вам в чем-то. Это будет сюрприз. Вот такой у нас первый расклад. Первый расклад. И посмотрим следующий. Так, давайте смотреть второй вариант. Карта вашей энергетики. Так, ух ты. Холодное, как говорится, холодный разум, нет, холодное сердце и горячий разум. Это человек, вы думаете, вот энергетика мыслящего человека, вот задумчивого. Анализируйте, сравнивайте.
Делайте выводы только после того, как вы проанализируете свою ситуацию. Ну, вот энергетически король мечей показывает человека достаточно жесткого, разумного, справедливого, думающего, умеющего думать самостоятельно, его нельзя заставить думать так, как хочет кто-то. То есть мудрого, строгого. Ну вот так. Вы очень такой вот человек собранный, строгий такой. Ну, эта карта показывает и вот в женщине больше жесткости, если гадает женщина. Мужчина просто показывает такую зрелую, осознанную личность, которая понимает, кто он, где он, умеет постоять за себя, неторопливый, гордые. Вот это гордость, это гордые люди идут по этой карте. То есть если они что-то решили, с решения его очень, очень трудно менять решение. Знаете, как вот энергия непреклонности. Вот я такой или я такая, вот я таким и буду. Так, что идет к вам навстречу? Ну, так, издалека, что к вам идет? Что идет к вам навстречу издалека? Ну, вот карта туз пентаклей. Очень хорошая карта. Мы ее всегда считаем как шанс или какая-то возможность. Карта говорит нам о возможности, прежде всего, в материальном мире. Может быть, к вам вот идет какое-то будет предложение, оно где-то еще в пути к вам. Предложение это для вас или возможность для вас будет очень ценной. К этому нужно присмотреться. Может быть, вы ждете работу долгожданную, может, ждете вы встречи долгожданной. Вот что-то для вас очень ценное. Так, что совсем близко? Что совсем близко около вас? Ну, здесь вышла карта королевы Пентаклей. Она может показывать для мужчину женщину, а вот для вас карта показывает какие-то деньги, показывает, финансовые возможности показывает. Вы можете совершить какую-то покупку осознанную и серьезную. Ну, близко с вами, все-таки смотрим на женщину. Женщина рядом с вами близко. Но женщина, которая очень заботится о вас, будет заботиться о вас. Ну, обычно королева Пентаклей показывает того, кто старше вас, либо более такой вот финансово, имеет больше финансовой возможности. Либо близко уже ваши возможности. Вы сможете что-то делать в реальной жизни. А что на пороге? Что сейчас? Вот что сейчас уже на пороге стоит? На пороге стоит. Ну вот сейчас смотрите, может быть, вы сейчас грустите о чем-то, не уверены в чем-то. Рассматривайте вы варианты. Вот знаете, как будто на пороге стоит еще дополнительный вариант чего-то для вас. И вы задумались. То есть нужно подумать, вот что у меня есть и что я могу еще иметь. Может быть, вот такая грустная задумчивость на пороге. А что двери откроет? Это вот уже открывает двери. Спокойствие открывает двери, гармония открывает двери. То есть если вы задумались и чем-то вот эмоционально обеспокоены, волнуетесь о чем-то, то смотрите, скоро успокоитесь. Гармония приходит в вашу жизнь. А что войдет в дом? А что в дом войдет? Ну, глаза откройте на что-то. Знаете как? Вы поймете то, что вас когда-то сдерживало. Распутайте какую-то ситуацию. Освободитесь вот от этих шор на глазах. Вот смотрите, если вы успокоитесь, вы в этот момент поймете что-то важное для себя. Глаза у вас откроются. Ну вот бывает иногда запутанная ситуация, вы не знаете, что делать и как поступить. А тут и человек принимает, как правило, разумные решения, и к нему приходят какие-то четкие мысли в тот момент, когда он успокаивается. То есть разумный подход, взвешенный подход, вы открываете глаза. Вы открываете глаза, и, может быть, вы отгоните от себя вот этих назойливых ворон, которые вам шептали в уши плохие мысли. Вот так. Открытие глаз.
Ну, давайте спросим, о чем вас хотят предупредить высшие силы? О чем? Обрати внимание, вот это предупреждение. Тройка кубков– это ваше близкое окружение. И сейчас предупреждение обратите внимание, с кем вы общаетесь, кому вы доверяете свои тайны, с кем вы проводите время. Круг близких друзей. Может быть, вам нужно задуматься, какие друзья рядом с вами. Это карта предупреждающая. Может быть, эти друзья именно одели вот эту повязку на ваши глаза, или как лошадям одевают шоры. То есть обращай внимание, кому ты доверяешь свое сердце, с кем ты проводишь время, кому ты доверяешь свои душевные тайны. Как будто, знаете, вот этот расклад говорит о том, если ты задумаешься, к тебе идет какое-то счастье, к тебе идет достаток. Ну, ты чем-то недовольна. Успокойся. Во время успокоения ты поймешь, кто тебе мешал жить, кто тебе закрывал глаза, кто тебе вот эти руки спутал. И предупреждение, обрати внимание на свое ближайшее окружение. Так, не все там так просто видно в ближайшем окружении. Если не разберешься с ним, можешь упустить ту возможность, которая идет именно к тебе. И давайте спросим, какой сюрприз вам готовят высшие силы. Вы найдете выход. Ну, прежде всего, выход. Вы получите, вы будете, как говорится, первее всех будете. Сюрприз по этой карте: закончится в вашей жизни какая-то противоречивая ситуация, которая заставляла вас нервничать. Но вообще эта карта, вот в данном случае, вы победите всех тех, которые тянулись за вами. Но они останутся позади. То есть позади останутся ваши конкуренты и соперники. Вот такой расклад. Спасибо. Итак, наша третья карта. Так, что у нас здесь? У нас здесь туз жезлов. Ну, энергия туза жезлов– это неудержимая энергия огня. То есть вы сейчас подожги спичку, и вы вспыхнете. То есть это такое мощное желание воплотить что-то в жизнь. Вот вы хотите менять свою жизнь. С чем связано желание, у всех по-разному. Но карта показывает вас как очень активного человека, но который живет сейчас исключительно своими желаниями. Вот хочу и получу. Вот, вот такое желание, я хочу вот именно это. И вот вы не можете найти себе место, потому что вы вот объяты пламенем этого желания. И еще эта карта огромного потенциала в вас. Вы сейчас можете, как говорится, гору свернуть. Ну, везде можете, много очень энергии. Куда вы ее приложите, я не знаю, но это неукротимая энергия огня. Если вы ее приложите во благо, вы можете достичь очень многого. То есть это потенциальная энергия, которую нужно воплощать в жизнь. Но ее можно приложить и во благо, и не во благо. Тогда результат будет разным. Ну, давайте посмотрим. То есть энергии у вас много. Что идет к вам навстречу? То есть пока что далеко постукивает, что идет к вам навстречу. Ну, будет ситуация выбора, скорее всего. Вот в будущем вам придется выбрать что-то из двух. Вот так. К вам идет выбор. То есть вы свою энергию будете предлагать к чему-то одному. Потому что если у вас будет хочу и того, и другого, как правило, энергия распыляется, и вы не получите ожидаемого результата. То есть впереди выбор. Что очень близко? Что близко? Что близко? Скоро вы получите информацию, какую-то важную информацию, что-то вы узнаете. Информация для вас такая, которая для вас достаточно ценная. Вы можете перейти от одного к другому. Кстати, вот знаете, что близко? Информацию, которую вы получите, она вас поддержит. Это как поддержка. Видите, проходит по жердочке, в пропасть не падает. Вы что-то узнаете очень скоро. Информация для вас будет очень важной. Информация может прийти из разного источника, как бы следите за информацией. Это важно. Так, что уже на пороге, то есть уже происходит? Что на пороге? Семерка жезлов. Смотрите, вам необходимо защитить себя от какого-то внешнего воздействия.
вот защитить. То есть у вас есть какая-то идея, вы горите желанием, но есть появились люди, которые для вас могут быть конкурентами, и вам нужно от них защититься. Буквально карта защиты. Вот наша девушка, она построила вокруг себя вот защитную сферу. То есть на пороге вам нужно защититься от сильно активных субъектов, которые могут врываться в ваше личное пространство. Это они уже сейчас, рядом с вами. Может быть, на работе, может быть, дома. Так, что двери откроет? Что двери откроет? А двери откроет какая-то тайна. То есть, разгадав тайну, вы открываете двери. Вот. А тайну вы получите от получения какой-то информации. Разгадав тайну, вы открываете двери. А спросим тогда, а что же в дом-то войдет? Что в дом войдет? А в дом войдет хорошее. Смотрите, лестница вверх. То есть войдет событие, которое для вас будет радостным. То есть войдет то, к чему вы стремились. То есть вы свой потенциал приложите к нужной точке. Ну, супруг может войти в дом. Человек, которому вы будете доверять. Человек, который поможет вам решить какую-то проблему. Возможно, чему-то научиться. Карта учителя. Смотрите, тут так интересно карта нам показывает. Вот сейчас у вас огромный потенциал. То есть у вас сейчас вот огромные возможности что-то свершить. Но смотрите, вам придется сделать выбор. Выбор будет сделан на основе какой-то информации. Вам очень важно сейчас владеть информацией, той, которая вокруг вас. Владея информацией, вы защитите свои интересы. Как интересы физические, так, допустим, ментальные интересы. Вы разгадаете тайну, разгадка тайны убережет вас от каких-то людей сомнительных. И к вам придет вера или человек, который поможет вам, ну, очень сильно в вашей жизни. То есть это тот, которому вы можете доверять. О чем вас хотят сейчас предупредить высшие силы? Так, опять карта выбора. Не ошибись в выборе. Вот какой вы выбор? У всех он может быть разный, но вот предупреждение: не ошибись в выборе. То есть вот когда что-то выбираешь, ну, здесь нужно и как бы и логически думать, и еще чувствовать себя внутри. Правильный выбор обычно приводит к чему? Вам становится очень легко. Неправильный выбор, как правило, он вроде как и выгодный, и хороший, но есть какое-то ощущение, что-то болеть начинает. То есть внутренние ощущения помогут тебе сделать правильный выбор. Вот об этом высшие силы и предупреждают. Почему-то тема выбора в этом раскладе самая важная. А какой сюрприз готовят для вас высшие силы? Какой сюрприз они готовят для вас? Смотрите, хороший сюрприз. Во-первых, это результат чего-либо. Может быть, сюрпризом будет дорога, поездка, возможность освободиться от того, что вам сейчас мешает. У каждого это будет по-разному. Карта «Мир», ну, имеет широкое значение. Это безграничные возможности, которые откроются для тебя, потому что ты имеешь сейчас очень огромный потенциал внутренний. К чему это будет приложено? У всех по-разному, у всех по-разному. У кого-то это любовь будет, у кого-то работа, у кого-то это будет переезд, у кого-то это будет завершение какого-то дела, и сюрприз — это все-таки итог. То есть вот этот потенциал, он не распылится бесследно, будет получен какой-то итог и результат. И потом вы перейдете на новый уровень отношений. А может быть, действительно, вот вы сделаете правильный выбор, в ваш дом войдет ваш супруг. Вы выберете того человека, который вам нужен. Вы, допустим, уберете с своего порога или вот не позволите открыть свою дверь каким-то мутным людям. Ну и защитите себя. Ну вот, дорогие друзья, такие получились расклады. Всем всего доброго. До новых встреч.